Просто зараз з нами на зв'язку Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України. Вітаю вас, пане Антон! Здравствуйте. як вам заява Віктора Балоги про те, що саме МВС і власне прикордонники, митники займаються контрабандною на Закарпатті? Ну, я думаю, что господин Балога, который сам родом в Закарпатье, был губернатором Закарпатья, мэром Мукачева, как никто знает все детали контрабанды, которая там происходит. Мало того, он прямо говорит, Виктор Балога продолжает контролировать неформально Закарпатской области. Ведь э, до назначения губернатором Геннадия Москаля, губернатором э, Закарпатской области был человек, который был назначен по его рекомендации. Это вам расскажет любой маломайский разбирающийся эксперт ситуации Закарпатской области. Глава областного совета, большинство депутатов областного совета Закарпатской области также контролируется Виктором Балугом и его э, так сказать, семьей. Далее, начальник службы безопасности Украины, бывший э, брат э, бывшего министра обороны Гелитея, это также сват Виктора болот Он прямо говорить, что Закарпатье – это одна из тех областей, где одна группа лиц, три брата Бологи, реально контролирует всю ситуацию в большей степени. И только после этих трагических событий президент принял решение и дать область управления Геннадию Маскалю, человеку, который независим от плана Балуги, что, естественно, раздражает господина Балугу. Что касается непосредственно Мукачевской трагедии, то могу сказать следующее. Мы вызывали э, Спина Булогу на заседание Следственной комиссии телефонным звонком секретаря комиссии народного депутата под Он сначала сказал, что придет, когда мы были в Ужгороде, потом он просто отключил телефон. Сегодня, И вчера мы его пригласили официально, потому что мы хотим получить ответы на несколько вопросов. Первый вопрос о том, почему именно балога ходил на переговоры с правам сектором і трагітні, по чому імені після його участі в этих переговорах ребята вместо того, чтобы сдаться, сложить оружие, провести следственные действия, до сих пор скрываются, чем создают опасность как для своей жизни, так и для життя гружа. Тобто, ви хочете Риска сказати, хотела... що саме саме фактично з вини віктора балоги загострення ситуації відбулося і досі на затягнута. Я не говорю о вине. У меня просто есть вопрос. Почему из 12 или 13 народных депутатов Закарпатья именно Виктор Балуга был приглашен на встречу с представителем правого сектора? Мы хотели также задать ему вопрос о его знакомстве с Романом Стойко, лидером военного крыла правого сектора, который был руководителем данного группы. Мы хотели ему задать вопросы о взаимоотношениях с Александром Сачко, руководителем политического крыла правого сектора. Не скрою, что нам известно о том, что он находился с них в очень тесных отношениях. Вопрос каких? Дружеских, товарищеских, рабочих. И на все эти вопросы мы хотим, чтобы Виктор Болога дал ответ на заседание Следственной комиссии Верховной Рады, а не на индивидуальной пресс-конференции. Поэтому надеюсь, что он как сознательный гражданин и сознательный депутат придет на следующее состояние комиссии и расскажет свою позицию по данному вопросу. Поэтому обвинять можно только тогда, когда есть факты и доказательства, но нам нужны ответы на вопрос. В чем была его роль в этой встрече, в которой участвовал отец Романа Сколзи, кстати, бывший работник службы безопасности Украины и начальник службы безопасности СВАТ Виктора бология господин Електрик. А факт есть факт. После этой встречи никакого мирного регулирования процесса не, не произошло. Наоборот, произошла эскалация конфликта. Дякую вам, пане Антон, за вашу думку. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України. А говорили ми про прес-конференцію Віктора Балоге, народного депутата України.